шею бросили аркан. Солнечный огонь, атмосферы и бронь пробивал, но не пробил туман. И мертвый месяц еле освещает путь, и звезды давят нам на грудь, не продохнуть. И воздух давит как ртуть, нельзя свернуть, нельзя шагнуть, и не пройти нам этот путь в такой туман. Итак, друзья, всем привет на канале Мото Столбока. Сегодня мы поговорим с вами, почему меня так долго не было на канале, почти месяц. И, конечно, всем хочется побольше видео и другого интересного контента, но не все так получается, как мы хотим, и времени на все катастрофически не хватает. Кто следит за моим каналом постоянно, знает, вот перед вами стоит Юнкер, он там часть попадает в кадр, вот его задняя. Также у меня ЧЗ 350 472.5 модель. Я на нем катался все лето без каких-либо проблем, абсолютно. Настроив один раз, получил и выявлял оставшийся недочет. Он, в принципе, в полном порядке. Весной можно поменять топливо и ехать кататься. Чекушка Явы. Одноцилиндровочка, 250 кубиков. Вот она ждет своей очереди. До нее я практически ничего не делал. Я только настроил органы управления, сцепление, зажигание, чтобы своим ходом доехать от продавца до дома, до гаража, а потом и поставить на учет. То есть она с документами, все в порядке, на меня. И первый мотоцикл к вам — это Юнкер. Я сейчас занимаюсь им, но последний месяц-полтора времени нет, и я им не занимаюсь. Вот. Если кто помнит, есть такой анекдот. Я когда учился в университете в свое время, вот, был такой анекдот. Сын подходит к папе и говорит: пап, вот ты знаешь, у меня проблемы сейчас. Мне вот приходится учиться, работать, и девушка у меня красивая. Вот надо все как-то совместить, вот как это сделать. Он ему говорит: ну, понимаешь, сынок, здесь как бы вариант такой. Если ты будешь заниматься только женой, то в университете появятся хвосты. Если будешь заниматься только учебой, то у тебя отрастут рога. А если и тем, и другим, то отбросишь копыта. Вот и в моем случае получается. Если я буду совмещать и работу основную, и работу с мотоциклами, и еще одну работу такую, которая в помощь вам, кто обращается по ремонту своих мотоциклов, то я отброшу копыта. Поэтому сейчас никаких заказов, я ничего не принимаю, только свои мотоциклы, оставшаяся семья, работа. Ну и переходим к главному, зачем я сюда сегодня приехал. Время у нас 3:44, это суббота. Вот. И поехали, сейчас все увидим. Так, а приехал я вот зачем. Давайте покажу, кто не в курсе. Вот этот самый Юнкер мой, да? Вот я его сборочку делаю. Радиатор, тут двигатель, все установлено, все, естественно, после капиталки каждый узел подвергался разборке, сборке, машиночка новая, тут рукояточки, огонь. Так, проводкой сейчас занимаюсь, прокидываю, будет меняться вот эта часть у меня, потому что панель на Юнкере сейчас, вот эта вот панелька, она будет другой. Заднее сиденье, вот эту спинку надо поменять, она есть новая. Здесь дефектик небольшой. Было падение у прошлого владельца, вот видно, да? То же самое было и на левой дуге, вот здесь. Но дуги я уже заменил, они также новые стоят. Потом есть искривление вот здесь. Сейчас как бы снять. Ну, в общем, она волной идет. Вот эту вот ловушка для цепи. Вот видно, она вся гармошкой была сложно. Вот, править ее можно, но, скорее всего, хром повредится, поэтому я купил тоже новую. И щиток верхней цепи, он тоже был поврежден, я также заказал новую. Короче, все по красоте.
Колеса я переспецовывал, целиком вынул все спицы, равнял их, удалось биение вывести там в отличнейший, можно сказать, идеальный вариант для спецованных колес ижа. Да и не только ижа, в принципе, там вообще все четко. На канале есть все эти видео, все отрывки, отрезки, можете с удовольствием посмотреть, кому интересно, как я это делал. К слову, спецевать колеса я делал это первый раз на этом мотоцикле, без опыта. Я там все подробно рассказываю, как это сделать. По двигателю стоит всеми любимый карбюратор не родной, да? Это у нас ПВК 30 какой-то. Я уже забыл. 32, наверное, или 30. Релюха будет другая. Пока все по штату оставили. В принципе, у меня их мешок этих релюх. Да и не горят они, если не совать лампочки туда, галогенки в фару, а оставить родные 45-ваттные. Генератор все это вытягивает, никаких перегревов, ничего нет. Замыкание, предохранитель просто ставить, и все будет работать. Так вот, и притык у меня, я тут с удовольствием все делал, и как бы притык у меня образовался следующим. Выхлопная система, видите, ее нету, да? А выхлопная система выглядит следующим образом. Вот левая труба, да, левая же это. Вот эта левая труба, тут вмятина сильная, это внутренняя часть. Ее не хочется пачкаться, но я вам, конечно, сейчас все покажу. Вот внутренняя часть сильно побита здесь. И если перевернуть, так, сейчас кадр отдалим. Так, переворачиваем, и видно скользячку. Вот она, это место. То есть приложились на левую трубу, согнули изнутри. Хром вроде бы целый, все в порядке. Но вот это место и внутренняя часть сильно погнут. Так, а это правый глушитель. Здесь тоже есть дефект вот такого формата, но он незначительный, он внутри. А также вот видно, да, вот здесь вот постоянно что-то терло. И человек ездил, ну, может быть, не замечал, не знаю. Но здесь прямо хром протерся. И вот место, то есть била цепь, скорее всего, либо не знаю, что тут во время установки там выяснится. Но это опять же все внутреннее. Так, это, а с внешней стороны он в принципе, ну как, в очень хорошем состоянии. Вот тут вот есть царапки небольшие, но это, я думаю, выполирую. Вот, ну конечно, они все забиты. Вон там, вот такая вот бяка-срака, сракобяка. Вот, колено. Сейчас я вам одно из колен покажу. Вот колено. Ну так вроде цело, да, а вот снизу, опять же, вот такие вот побитости, синева. Такой вот, ну второе колено, оно примерно в таком же виде. Хотел я, значит, их все это дело очистить, вот даже соорудил вот такую приблуду, это шланг, здесь вот видно, да. А тут вот сверло запхал и шуриком крутил это дело. Ну, в принципе, оно очистилось. Вот так, если глянуть, вон оно, в принципе, нормально. То есть, почему это надо? А надо это по одной простой причине. Когда двигатель вы перебрали, все сделали хорошо, и смонтировать выхлопную систему вот в таком виде, в каком она там, это я вам колено показал, очистил. Очищенная. Если не очищена, вот эта вся грязь там, которая есть, и мотоцикл долго стоял, там около года, вы поставите, а все знают, да, вы знакомы, что двухтактный двигатель работает по типу резонансных явлений, то есть, когда у нас происходит выхлоп, происходит продувка, выхлоп, то в момент, как после этого поршень начинает идти вверх, он часть выхлопных не сгоревших паров топлива он засасывает обратно в цилиндр. Это способствует лучшей наполняемости, там 5-10, кому интересно, почитайте, это никакая не новость, не секрет. И установив старую вот эту всю грязную систему, у вас неизбежно в цилиндры сюда будет попадать вся эта бяка-шмяка. Вот, и не хотелось бы. Поршневая, например, сейчас вообще на водянку, на ежевский двигатель, на юнкере стоит здесь водяночный мотор. Вот. В простонародье с Юпитера 6, но такой модели не было. Была Юпитер 5 водянка. Вот. И как бы не хотелось бы, чтобы эта вся гадость туда у нас лезла и убила двигатель.
Поэтому было принято решение искать выхлопную систему с Юнкера целиком в сборе. То есть, ну, либо какие-то отдельные части у разных людей, в надежде, что потом соберу все из новых запчастей целое. Цена вопроса на тот момент не интересовала, да, в принципе, как и сейчас. Факт самого наличия, то есть в наличии наличествует. И проблема оказалась серьезнее, чем я думал, потому что мотоциклов, в принципе, юнкеров было выпущено от 4 до 6 тысяч моделей по разным данным. Вот. Причем часть из них, если не больше, была в спецслужбах, типа ДПС, там, вот. Ну и проскакивал там в течение года один человек, ВКонтакте он мне написал, типа, у меня есть выхлопная система в сборе. Вот, прислал фото, типа, вот 2 колена, паук и 2 глушителя. Я ему говорю, ну окей, хорошо, какая цена, он там написал что-то в порядке 30 тысяч рублей. Вот, я говорю, ну нормально пойдет. Давай, он далеко там, типа, где-то в Екатеринбурге, где-то еще, не знаю, друзья, у меня там нет знакомых. Я ему говорю, ладно, давай тогда фото мне пришли, пожалуйста. Там не длины колена, например, там спичный коробок рядом положи, или там пачку сигаретную какую-то, или линейку, потому что выхлопные колена с Юнкера, они другие, то есть там длина, угол вот это вот, где ухо сваривается, к цилиндру прикрепляется, и длина, соответственно, самого колена, они разные, то есть они не подойдут. Я там находил видео даже, кто ставил на Юнкер обычный двигатель с воздушника и морозил там, городил эти колена от обычного Юпитера. Все там по красоте, как мы любим, болгарка, сварка, чернуха, там. Ну, факт в том, что по этому видео, в принципе, я понял, что колено там у Юнкера своими, потому что, ну, нет у меня сейчас здесь колена от обычного Юпитера. Так на вид они похожи, да, но я понимал, что они разные, но надо было 100%. Ну и человек как бы слился, пропал. То есть я ему говорю, сделай фото, там, такого, там, глушитель внутренней части, может быть. Он куда-то пропал. Ну, понятно. Проходит там еще полгода. Нашел я человека, в общем, не буду называть населенный пункт, но за 3000 километров, короче, списался с ним. Он мне отправил товар. Сейчас я вам покажу, что пришло. Интересно будет. Наконец-то, потирая ручки, нам пришла посылочка. Сейчас будем ее распаковывать. Вот такая вот красота. Так. Так, это левый глушитель, абсолютно новый, на Юнкер. Ни вмятин здесь, ничего нет. Есть царапины небольшие, но я думаю, это можно все заполировать аккуратненько. Коррозии нет, хром целый. Так, распаковываем дальше. Так, это такой ограничитель, он ставится в ловушку цепи на Юнкере. Но у меня они были, ну, человек
положил. Пусть тоже будут как запасные. Так, и колодки. Колодки почему-то узковаты, мне кажется. Вроде как колодки Юнкер. Похоже на оригинальные. Так, дальше. А это вот та самая ловушка цепи. У меня с ней есть некоторые проблемы. Она согнута, в одном месте выпрямлена и как бы имеет изгиб. Поэтому поставим новый комплект. Хром в хорошем состоянии. Окислов нет. Царапины небольшие. Все это можно заполировать. Открываем дальше. Так, защита цепи. Вот, защита цепи тоже в отличном состоянии, новая. Чуть опять полирнуть немножко, хром целый, повреждений нет. Моя также получала повреждения, отрывала цепь, я так понял, загнула, соответственно, ловушку цепи, да, согнула, ее выпрямили. И вот это вот кожух цепи, он тоже как бы имеет повреждения, поэтому вот этот новенький, мы его поставим. Так. Так, и паук. Ну, паук в нагрузку был. У меня он тоже в хорошем состоянии. Ну, здесь видно, что он не использовался. Ржавчины внутри нет какой-то серьезный. Очень даже и неплохо. Поставим его, раз он есть новый. Будем использовать новую, чтобы нам не повредить поршневую группу. Будем собирать. Вообще цель была, конечно, это проблема у меня с выхлопными трубами. Есть повреждения выхлопных труб, и поэтому я хотел приобрести также колени у меня там побитые, изогнутые и так далее. Поэтому, ну вот хотел только колени, но человек говорит, я продаю только комплект. Комплект был паук, 2 колена и левый глушитель на Юнкер. Ну вот сейчас колено еще посмотрим с вами. Так, колено также новое, не использовалось. Хром в прекрасном состоянии. Повреждений нет. У меня проблема замяты вот низы колен прямо сильно. Ну, плюс нагар там и так далее. На Юнкере колено, вот эта длина патрубка, она своя. Плюс фланец приварен под своим углом, смещен. То есть на Юнкер нельзя поставить от Юпитера колено. И китайцы, соответственно, тоже на Юнкер не делают, потому что модель как бы уникальная, можно сказать. Там их 4-5 тысяч мотоциклов всего, поэтому им нет смысла. Ну, видно, что производство, как всегда, наше. Тут кривой ласта немножко. Ну, все вроде бы неплохо. Провар хороший. Помоем их, чтобы грязь у нас в поршневую не попала. Ну и второе колено. Так, и второе колено. Это просто грязь у нас. Отлично. В прекрасном тоже состоянии. Синяя, а тут желтая, наверное, левая, правая, так различается. Тоже оно не работало. Есть легкий налет ржавчины. Ну, в общем и целом, вот так. Так, ну что, друзья, вот такое вот видео. В общем, кто хочет решать проблемы, он ищет варианты решения. Кто не хочет, он ищет варианты, как найти себе проблем. Но не все зависит от нас. Всегда ижевские мотоциклы, ну вообще советская техника,
всегда с ней проблемы. То есть даже при сборке более там современными запчастями, более свежих, я имею в виду моделей, там не какие-нибудь 49, 56, я уже не говорю там про трехскоростные миски, Москва М1 и прочие. С ними тоже постоянные проблемы. Вот эти вот запчасти непонятные, непонятного происхождения. А такие мотоциклы Юнкер, например, ну, я считаю его редким на самом деле, потому что чем дальше будет все это продолжаться, тема с советской мототехникой, то, естественно, запчастей будет все меньше и меньше. И ниоткуда они не появятся, потому что те же китайцы, они не знают вообще о существовании этого мотоцикла, и заказывать эти запчасти у нас из России, там у них никто не будет, ради там 100 человек в стране. Изготавливать на заказ эти глушители, это то еще занятие, и потом все-таки вот эти вот детали, они родные, то есть это конкретно от этого мотоцикла имеет тоже некоторую ценность, как и сам мотоцикл. Ну, для меня лично, кто-то скажет, это все ерунда. Ну, еще раз говорю, эти мотоциклы собираются не для того, чтобы их продать дороже или еще что-то. Это мотоциклы для души, для нас, для нашей истории. И хотите вы или нет, но эта история идет по своему намеченному плану и будет таковой, каковой она должна являться. И советская техника, она как была в наших сердцах, например, да, она так и останется, потому что все вот эти вот юношеские детские воспоминания, покатушек на мотоциклах, для меня, например, это действительно огромное значение имеет. Кому-то нет, просто прошло стороной, как и было. Но мне нравится погружаться, поглощаться в решение этих проблем. И я, когда занимаюсь с этими мотоциклами, я как бы ухожу своей душой, своими эмоциями вот в те далекие воспоминания счастливого детства. Потому что его не вернуть. Может быть, в этом есть доля иронии, но поверьте, это так. И те люди, кто разделяют это мнение со мной, они оставляют нормальные, хорошие комментарии. И я полностью поддерживаю все эти начинания в ремонтах мотоциклов. Кто, если не мы? Берегите себя, друзья. Всего доброго. Пока.